Здравствуйте, уважаемые друзья! Меня зовут Денис Силантьев. Я хочу вас всех пригласить на самую массовую, самую многолюдную зарядку за всю историю не только Украины, но и всего мира. Тем более у нас появился дополнительный повод. Наш рекорд, который мы поставили в прошлом году, побили наши друзья и соседи из России. Теперь у нас есть дополнительный стимул, чтобы прийти и все вместе стать частью истории. Приходите 6 октября, 10 часов утра, набережной Абалоне. Будет весело, будет здорово, будет интересно. Приглашаем всех 6 октября принять участие в акции фонда Дениса Силантьева «Утренняя зарядка-2013». Приходите, ждем всех, кто неравнодушен к здоровому образу жизни. До встречи! От имени компании Юнифарм и ее главного бренда «Витру» хочу приветствовать всех на таком удивительном, веселом и здоровом мероприятии, как День Че, День Чемпиона 2013. Бренд Витру с радостью и гордостью принял предложение стать генеральным партнером такого удивительного мероприятия, идейным вдохновителем которого является чемпион мира и Европы по плаванию Денис Силанди. Когда мы с Денисом обсуждали вопросы нашего сотрудничества, я отметила удивительную, гениальную простоту этого проекта. 10-15-минутная зарядка на свежем воздухе под веселую музыку. Это доступно каждому человеку. Бренд «Витру» поддерживает здоровый образ жизни для всех, от мала до велика, и выражает всем большое желание участвовать в этом мероприятии и желает всем здоровья и хорошего настроения. Всем привет! Меня зовут Сергей Костецкий, и я приглашаю вас на День Чемпиона. Цього року я буду ведущим. Тому ще буде більше драйва, ще буде більше веселощі. І чекаю вас саме там на оболонській набережній, 6 жовтня о 10 ранку. Вітаю, я Соломія Вітвіцька, ведуча каналу 1 Плюс 1 і програми ТСН особливе і хочу вас всіх дуже, дуже, дуже запросити на оболонську набережну 6 жовтня прийти і зробити всім разом зарядку. Я думаю, якщо ви спортивний, активний, емоційний, ви обов'язково доєднаєтеся і ми поб'ємо всі можливі рекорди, і зберемо більше 20 тысяч людей, которые одночасно занимаются спортом. Привет всем, это дядя Жора. Пользуясь случаем, приглашаю всех поучаствовать в массовом спортивном мероприятии 6 октября на Волонской набережной. Все на зарядку. Это день Че, день чемпиона. И я думаю, что чемпионом должен стать и ты вместе с дядей Жорой и э, Денисом Силантьевым. Приходите все, 6 октября ждем. 10.00. Все на зарядку. Всем привет! 6 октября приходи и установи вместе с нами мировой рекорд на абалонской набережной. С Денисом Силатьевым будет потрясающая зарядка.